До вашої уваги новини медицини в умовах можливих епідемій небезпечних хвороб медики запрошують жовтоводців привести на щеплення дітей, але спочатку укласти декларацію з педіатром. Обращаюсь з просьбой батьків задекларувати, максимально задекларувати своїх дітей. Тому що діти є у нас діти, які не задекларуються. значит хочу сказать по поводу того, что у нас есть в наличии вся вакцина для детского населения часть для взрослого населения. значит есть новая вакцина от полиэмилита, которая длительно не было. и сейчас максимально мы детей вакцинируем. поэтому просьба прийти родителям и задекларировать своих детей. Також жовтоводських пацієнтів запрошують скористатися послугою доступні ліки і навідати лікаря до кінця березня. Тому що вже з квітня рецепти видаватимуть в електронному вигляді. До 31 марта цього року виписуємо рецепти по доступні ліки на, бланках, на бумажних бланках. Просьба прийти до кінця. Місяця. Выписать препараты и получить в аптеках. С 1 апреля 2019 года будет выписка препаратов по программе Доступные леки в электронном виде. Что касается бланков, лекарняных листів, их до сих пор нема у наявности. На сегодня законодательные акты не изменены. Те изменения, которые подавались в кабинете, Кабинет министров Украины. Они не приняты, они в стадии ожидания. 18 года. Да, да. Ну, на сегодня мы не имеем э, возможности получить бланки больничных листов по двум причинам: это нет изменений в законодательной базе и э, нет у нас сертификата аккредитации по законодательству нам не положено на сегодня проходить аккредитацию только через два года поэтому у нас бланков больничных листов нет при разработке нормативных актов министерством охраны здоровья они забыли о том что любые изменения в нормативную базу когда вносятся они предполагают системный подход системный подход предполагает изменения если вы вносите в одном нормативном акте, вы должны посмотреть, что делается в других нормативных актах, как они связаны с этими изменениями. Это называется системность законодательной деятельности. Вот в данной ситуации, когда предусмотрели реформу медицины, и то, что мы сделали, наконец-то, мы чуть ли не самое последнее сделали, это центр первичной медико-санитарной помощи, то надо было предусмотреть, как они будут выдавать больничные. Предусмотрели в марта, с марта месяца 2018 года, внесли изменения в постановление Кабмина, которое предполагает, что даже вновь созданные КП, они будут выдавать больничные листы. Тем не менее, по каким-то причинам нам неизвестным на сегодняшний день, с нашей стороны отправлены письма для того, чтобы нам разъяснили, как в этой ситуации действовать. Тем не менее, пока ответа нет. Если эти изменения сделали, то у нас проблем по больничным листам вообще никаких нет. То есть в данном случае это касается все изменений изменение постановы Кабмина. По разным областям действует по-разному. В Дневритровской области э, для, э, в этой ситуации действует четко по постановлению Кабмина. Пока нет изменений, пока мы больничные листы вам не дадим. В других областях, например, в Харьковской области, Несмотря на то, что нет изменений в нормативной базе, тем не менее, Леонид Николаевич, я так понял, связывался с одним из городов Харьковской области, там больничные листы, департамент э, государ... Непро... Харьковской областной администрации выдали больничные листы такому, как наши КП. Правильно я понял, Янка? То есть там взяли на себя ответственность и выдали. Ну, пока не разбериха, пока не несут изменения в нормативный документ, пока будет такая неразбериха. То есть идет речь об изменении постановления Кабмина. Все письма от нас мы направлены. Томслі на народного діпутата пошупоспособствує ну, я так понимаю, люди зайняти сейчас нескільки другими справами. Якщо поправки у нормативні акти не будуть внесені, жовтоводцям доведеться два роки берегти своє здоров'я або ж хворіти за власний рахунок. Безкоштовні діагностиці бути. Жовтоводська міська лікарня отримала ліцензію на медичну практику. Це означає, що заклад може брати участь у державній програмі, яка передбачає безкоштовну діагностику пацієнтів. Ми подали документи ще 21 февраля. К сожалению, немножко теж нам було неудобно, тому що январь починався, і годові відчоти, і все, полмісяця ми пробуксували, ми могли б чуть раніше зробити. Ну, 21-го подали, 28-го було засідання Мінздрава комісії, і на сайті вже

Первого раза получили лицензию на медицинскую практику. Ну, на этом у нас не заканчивается. Теперь у нас дальше идет, нам нужно пройти повторно еще аккредитацию, теперь уже КНП, и плюс получить лицензию на наркотики. То есть ну, работа пока не заканчивается. И плюс, учитывая, что мы уже получили лицензию, мы будем по новой регистрироваться в системе Health и готовиться к тому, чтобы хотим все-таки до 15 апреля подать документы на э, подписание договора с СНЗУ для того, чтобы с 1 Юля вступить в програму по безкоштовної діагностиці. Жовтоводців просять пити якісний алкоголь. Саме з таким проханням звернулась до чоловіків нашого міста керівник жовтоводської міської лікарні Неля Тарасєва. Статистика пацієнтів з алкогольними отруєннями показує, що любителі випити почали вживати якісь незрозумілі науці напогії. В общем, наші дектора ж просить мужчин пить качественную водку, потому что, к сожалению, вот непонятно. Интоксикация достаточно серьезная, немножко непонятная. Понятно, в целях экономии, может, покупает где-то суррогатную, не знаю, ну, в общем-то, есть такое.